вы на канале Сергей 08. Когда мама сказала, что не играйся с огнем. Тот самый я. Давай сюда камеру. Давай. Сейчас будем делать Шашлык. шашлычок. Только хочу будет полыть вашего кота. Где, у меня нет кота. У меня... У тебя есть кошка, я помню. Дана дома. Тогда Мене собаку нема. давай-ка. Бля. Я собака не може вийти. Смейся, я бачу, як твоя мама з твоєю собакою гуляє. Вони уїхали далеко. Вони далеко уїхали. Куда? Не знаю. Ну, мама мне сказала не Та делать. тихо, ми знімаємо ролик. Подкидам. А чё? Воу-воу! Костер, костер! Актер, Подпалю, блін. молодец. А вона не потушила. Не, ну мама вроде сказала не Костер, хочеш прикол? чисто перчаточки. Вона розпалила. І що, експеримент який? Який вивод? Вывод. Никто не придет. Это пиздеж. Всем пока.